Hallelujah. Slava Bogu. Hallelujah. Slava Isusu. Благословение Господне каждому из вас, мои дорогие. Бог благ, и Он благ во всякое время. Давид об этом знал и сказал: «Душа моя, благослови Господа. И вся внутренность моя, благослови святое имя Его». И он говорит, почему? Потому что Бог благ. И он видел благо Господне его жизни, своей жизни. Каким образом? Он видит, что Бог прощает его от всех беззаконий его, исцеляет его от всех недугий его также. Третий, избавляет его от могил. И четвертое, он насыщает его благами, желания его. Четвертое. Пятое, он что? Показывает ему путь свой. И поэтому Бог благ. Во всех этих параметрах Бог благ. Прощает беззаконие наши, чтобы мы имели что? Спасение. Исцеляет от недугов наших, чтобы мы были здоровыми. Избавляет от могилы, чтобы не было преждевременной смерти, но чтобы мы жили. Насыщает благами желания наши, чтобы мы были насыщены, наполнены, имели удовлетворение. Аллилуйя. Чтобы не было никаких недостатков, чтобы мы понимали, что Господь есть добрый пастырь. И, конечно, показывая нам пути свои, как Он сделал с Моисеем, чтобы мы знали, в каком направлении мы идем, имели ведение и мечтали. Аллилуйя. Потому что народ без ведения необузданный и погибают. Но чтобы мы имели ведение в жизни, Бог дает нам это. Он тот, кто дает семя тому, кто сеет, и хлеб тому, кто что есть. Хлеб тому, кто сеет, чтобы сеятель имел ведение, сажать и ожидать урожай. Аллилуйя. И хлеб для тому, кто есть, чтобы больше не голодать. Его ожидание быть насыщенным. Поэтому сегодня я хочу поделиться с вами о том, что Бог благ. И мы будем говорить о Его благости, что это сделает с нами, через доступ, который мы с вами имеем к Нему. Благодарю Тебя, Господь. Славлю Тебя, Божий, за Твою любовь, за Твою милость. Аллилуйя. За то, что Тебе не безразлично о нас. Ты благ. Верно Давид сказал, что Ты благ. И во всякое время милость Твоя пребывает вовеки. Слава Тебе, Господь. Благословляем Тебя. И мы знаем, что Твоя благость и милость будут сопровождать нас во все дни нашей жизни. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Дорогие мои, приветствую вас во имя Иисуса Христа. За столом и завтрак со Христом. Слава Иисусу. Вчера мы провели молитва и поста, пост и молитва. И это было прекрасно. Я уверен, что некоторые из вас, вы постились и молились о те теме, вопрос, который мы ставим: «Я и мой дом». Как Иисус Навин сказал: «Я и мой дом, мы будем служить Господу». Пусть остальные выбирают, но мы сделали свой выбор. И как-то же ангел сказал Корнелии: «Иди к Петру, он придет, расскажет тебе то, что ты спасешься, и весь дом твой». И мы молились, чтобы не только мы спаслись. Если ты спасен, есть надежда для остальных домашних твоих. Аминь. Аминь. Им необходимо слышать от кого-то, подобен Петра, послание, которое приведет их к спасению.
и да это будет так во имя Иисуса Христа. И мы использовали две места Писания, где Павел пишет 2 Коринфянам 13:13, что да будет с нами, что любовь Бога Отца, благодать Господа нашего и общение Святого Духа. Любовь Отца открылась нам, благодать Христа спасла нас, и общение Святого Духа ставит печать на нашей жизни. И нам нужен Бога Отца, нам нужен Сына Иисуса, нам нужен также и Святого Духа в нашей жизни. Они нам нужны в жизни. Аминь. Без них, без Отца и Сына и Святого Духа нет смысла жизни. Аллилуйя. Как можно знать смысл жизни без твоего Создателя? Аллилуйя. Слава Богу. И вот что он говорит. Скажите праведнику, что благо ему, ибо он будет вкушать плоды дел своих. Аллилуйя. Скажи, этой недели я буду жить в благости Господней, и я буду вкушать, что плоды дел свои. Аминь. Другие не принимаются. Только благо и только плоды дел свои я буду вкушать. Аминь. Кто-то сказал, мы должны все принимать, принимай как хочет, но я выбрал Слово Божие и буду принимать Его Слово. Аминь. Слава Иисусу. Мы благодарили Господа, Отца, за Его любовь. Мы благодарим Иисуса за благодать, чтобы благодать Его не была тщетна в нашей с вами жизни. И Святой Дух, что Он присутствует. Сегодня я хочу поделиться с нами по теме «Я рожден влиять со властью». Я рожден влиять со властью. Евангелие от Иоанна, 3 глава, мы читали 5-6 стихи и продолжаем. Иисус отвечал: «Истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится от воды и духа, не может войти в Царствие Божье. Рожденный от плоти есть плоть, а рожденный от духа есть дух». Эти слова говорят нам о том, что что-то изменилось, тотально, полностью изменился жизни верующего. Человек, который раньше был рожден от плоти и сейчас родился от воды и духа. Что-то произошло в духовном мире. Какая-то сила явилась и повлияла на человека и дал ему возможность родиться от духа. Это рождение от духа подтверждается Словом Христа и Словом Божьим о том, что грехи, которые никто не может прощать, никто не может снять, никто не может избавить человека от, эти грехи сняты и прощены. Это требует сила любви Божья, это требует смерть Христа, это требует пролития крови Христа, чтобы это состоялось. Мы с вами знаем хорошо, что любое грязная вещь, чтобы очистить, требует соответствующее моющее средство. А моющее средство содержит в собой силу определенную, соответственно, чего должна чистить. Okay? Если грязные посуды, мы используем моющее средство, которое может смыть и помогать смывать эти жирные и тому подобное. Просто мыть водою жир не идет. Надо с чем-то, который может удалить это жир. Аллилуйя. Если что-то попадает в рубашке, что-то покушал, жир или что-то, варенье или что-то там приходится соответственное моющее средство. Есть для волосы, что мы моем, есть для одежды, есть для полы, есть для туфли, есть для всего,
все имеет соответствующее моющее средство. Также есть моющее средство для грехи человека, и это есть кровь Господа Иисуса Христа. И это есть явление Божья сила в крови Иисуса Христа, аллилуйя, которая подтверждает Его любовь к каждому из нас. Запомните, любовь Божья – это сила. И эта любовь являлась тебе. И поэтому человек, который рожден от Духа, у него есть привилегии иметь возможность контактировать с этой силой Божьей. Аллилуйя. Эта сила становится частью его жизни для его духовной жизни, которую он приобрел. Поэтому первое, что мы замечаем, второе, что мы замечаем, что его неверие побеждается верою. Если раньше не веровал в Бога, он начинает верить, и через веру во Христе, что Иисус умер за него, что Бог любит его, он исповедует устами своим, верой в своем сердце, он спасается от этих грехов. Значит, вера его есть сила. Аминь. Вера дает ему доступ в духовном мире, меняться, стать другими, избавиться от власти сатаны, от царства тьмы и стать другим человеком, уходить от плена дьявола и стать свободным человеком и соединиться со Христом. Поэтому вера – это сила. Неверие побеждается молитвою. Какая? Исповедание устами твоим, веруя сердцем, ты освобождаешься от дьявола, от царства тьмы, и ты становишься другим человеком. Значит, вера твоя есть сила. Вы меня слышите, да? Вера твоя есть сила. Аллилуйя. Скажите, моя вера есть сила. Первое, что моя вера сделала, повлияла со властью надо мной. Меняла меня, спасла меня. Иисус сказал, вера твоя, что спасла тебя. То есть сила какая-то вере, что она способна вытащить человека от грехов, вытащить человека от немощи, недугов, вытащить человека от царства, вытащить человека от оковы, ярмо демонических и даст ему мир и свободу. Аллилуйя. Поэтому вера, оно выражается через молитву. Или молитва есть выражение веры. Молитва – это выражение веры. Потому что ты говоришь то, во что ты веришь. Ты исповедуешь, ты молишься Богу, потому что ты веруешь, что Он есть. Ты не сдаешься, ты молишься Богу верою. И ты понимаешь, что без веры угодить Богу невозможно, потому что надобно, что приходящий к Нему веровать, что Он есть. И эта вера также осуществляет ожидаемое, то есть она имеет способность в духовном мире сделать невидимое видимое. Моя молитва, чтобы сегодня твоя вера повлияла, во-первых, на вас. Сделать невидимое, невозможное в твоей жизни. Чтобы невозможное стало возможным тебе. Аллилуйя. Невозможно простить человека от грехов своих, но вера во смерти и воскресение Иисуса Христа, исповедание устами и сердцем веря, мы получаем рождение от Духа. Вот что вера может делать. Аминь. Поэтому неверие можно его побеждать молитвой, а еще лучше с постом. Аллилуйя. И мы говорили вчера о том, что в Евангелии от Матфея, 17 глава, 19 стиха по 21 стиха,
Когда ученики обратились к Иисусу наедине и спросили, почему мы не смогли изгонять бесов, первый ответ Иисус сказал, что из-за ваше неверие. То есть, имели бы веру, была бы сила повлиять на эти бесы, чтобы они ушли. Вера ваша помогла бы этому мальчику стать другим человеком. И отца перестал переживать. И его отец перестал переживать. А мальчик перестал страдать. Но из-за неверия вашего вы не смогли ничего делать. Смотрите, что вера может делать. Вера может влиять на человека, изменять его состояние здоровья от худшего к лучшему. Состояние печального к радостному. Скованность к свободе. Но надо молиться, потому что они, видимо, молились, чтобы менять обстоятельства. Это по средствам или путем молитвы высказать что-то в духовном мире. Но без веры что-то сказать ничего не будет. И второе, что Иисус сказал им, что сей род изгоняется молитвой и постом. Молитвой и постом. Смотрите, два проблема. Неверие и отсутствие молитвы и поста не дает человеку силу двигаться и влиять на духовный мир. И чтобы помогать другим, иметь свободу и тому подобное. Неверие можно побеждать молитвой и постом, Словом Божьим. И один из сильнейших путей средства побеждать неверие – это посвятить свое время молитве и поста. Когда человек постится, он находится в единении с Богом. Он фокусирован, сосредоточен на Господа. И поэтому он первый высвобождает свою веру, что Бог есть. И потому он обращается к Нему в молитве и постом. И он отказывает себе от всякого удовольствия для того, чтобы услышать от Бога. Ты этого не сделаешь, если ты не можешь верить, что Он есть. И поэтому ты поднимаешься в молитве, и каждая молитве посвящено тому, чтобы услышать Бога и получить ответ. Иисус дал такой притчи, Евангелие от Луки, 18 глава, когда мы читаем с 1 стиха по 8, мы увидели 1 стиха, Иисус говорит, что должна всегда молиться и не унывать. Должен всегда молиться и не унывать. Другими словами, отсутствие молитвенной жизни в человеке, ему несложно попасть в состояние депрессии и унынного духа. Когда человек молится, он выходит из этого состояния унынного духа или депрессии. Депрессии. Ты видишь человек депрессионного, который молится, ему сложно молиться. И в мире, пока человек не родится от духа, он не имеет связь с Богом. Он не может нормально молиться. Он может что-то обрядно творить. Но молиться, чтобы повлиять на духовный мир, ему нужно родиться от духа. И когда он рождается от духа и учится молиться, его молитва становится влиятельной. И это меняет его жизнь и окружение. Аминь. Аминь. Молитва меняет людей. Иисус сказал, должна молиться и не унывать. Эти две вещи невозможно, чтобы они были вместе. Молиться и одновременно быть в унынии. Невозможно родиться от духа и жить молитвенной жизнью, или начинать свой день с молитвой, заканчивать этот день с молитвой и жить в течение дня унынного духа, или жить в унынии или депрессии. Это невозможно. Значит, молитва дает силу преодолевать
такое состояние демоническое или дьявольское, которое приходит сковывать человека и не даст ему свободу. Молитва – это сила. И он дал притчи, рассказывал, что в одном городе был судья, который Бога не боялся и людей не стыдился. И в том же городе была одна женщина, вдова, и она приходила к этому судью, говоря: защити меня от соперника моего. Но он долгое время не хотел, а после сказал сам себе: хотя я и Бога не боюсь и людей не стыжу, но как эта вдова не дает мне покоя, защищу ее, чтобы она не приходила больше докучать мне. И сказал Господь: слышите, слышите, вот что говорит, слышите, что слышат? Слышите, что говорит судья неправедный? Бог ли не защитит избранных своих, вопиющих к нему день и ночь, моляся день и ночь, хотя и медлит защитить их? Сказываю вам, что подаст им защиту скорее. Но Сын Человеческий, придя, найдет ли веру на земле? Хороший вопрос. Выражение веры – это что? Молитва. Когда Сын Человеческий придет на земле, найдет ли он веру? Но эта притча ведет к ответу, что эта женщина-вдова не сдавалась. Говорила с неправедным судьем: помоги, защити, помоги, защити. И долгое время это неправильный судья, человек, который не стыдится пред людьми и Бога не боится, в конце концов хотел покой от этой женщины, решил помогать ей. Чтобы справедливость была у ее стороне. Иисус говорит: если такой человек, неправедный судья, может так поступить, тем более праведный судья, Господь Бог. Не будет ли он спешать защитить? Иисус говорит: я найду ли веру? Да, найдет. У кого? У тебя. Потому что ты родился от Духа, чтобы иметь духовное влияние через молитву. Твоя молитва выражает твою веру. А вера твоя совершает чудеса. Потому написано: наставление по вере. Галатам 3 глава. Что делать? Производит чудеса. Производит чудеса. Наставление веры. Производит. Аллилуйя. Аллилуйя. Слава Иисусу. Мы рождены от Духа, чтобы влиять со властью. Молитва сделает человека или мужем власти. Молитва делает вас человек власти. Иисус был мужем власти. Когда мы читаем Евангелие от Матфея, 7 глава. Евангелие от Матфея, 7 глава. 28 по 29 стиха написано: и когда кончил слова сии, народ удивился учению его, ибо он учил как власть имеющий, а не как книжники и фарисеи. Почему? Мы понимаем, что Иисус не начал свое служение без молитвы и поста. Написано: он был поведен духом в пустыне и 40 дней постился и молиться. И выходил оттуда с чем? С силой. И первое, что он сталкивался, искушение дьявола, и он победил его. Аллилуйя. Он победил сатану. И поэтому Библия дает нам понять, что он приобрел что-то. И то, что он приобрел, влиял на его проповеди, его учение. Человек, который молится, его молитва создает в мире аура, присутствие определенное. И объяснить невозможно.
словами, что иногда мы говорим, христиане, помазание, присутствие, дух присутствия, потому что он еще даже не молится, но пока он говорит, какое-то присутствие Божье приходит, потому что слово промолвлено, и слово исходит от сосуда, жертвенника молитвы. Аллилуйя. Написано, что когда Евангелие от Луки 5:17, когда он в синагоге учил, явилась сила Божья в исцелении. Я молюсь, чтобы сила Божья являлась в вас во имя Иисуса Христа. Молитва – это как рука. Это мое понимание, да, такой пример, да. Рука, молитва – это как рука. Или руки твои. Они помогают тебе что-то творить, что-то делать. Но когда ты добавляешь пост это как ноги. Помогает тебе движется вперед. Поэтому молиться без ноги, руки без ноги, это никуда ты не идешь. Но когда ты молишься и постишься, это открывает Божий план, Божье видение. И ты начинаешь движется. Есть многие люди, которые молятся, но не движутся никуда. Нет движения. Но молитва и пост помогает двигаться и творить что-то одновременно. Иисус сказал, неверие, надо его побеждать. Молитва и постом. Это бесы, надо побеждать. Молитва и постом. Все взято вместе. Молитва и постом. Мы побеждаем неверие и побеждаем демонов. Аллилуйя. Потому что вера приходит, и мы изгоняем эти демонов и бесов. Аллилуйя. Поэтому есть некоторые вещи в жизни человека, они не уйдут, пока человек не помолится. Например, грехи не уйдут, пока ты не помолится и попросит прощения. Которые болезни не уйдут, пока вера не придет, чтобы помолиться. И веришь, что Бог может тебя исцелить. Вы понимаете, о чем я говорю? Поэтому ты рожден от Духа начинать жизнь со властью. И один из компонентов твоей власти – это молитва, это поста, это что? Слово Божье, и это вера. И сегодня я бы хотел, чтобы мы немножко посмотрели на молитву. Когда ты молишься, как Иисус молится, ты приближаешься к Богу. Чем больше человек молится, тем ближе он к Богу. Чем больше человек молится верою, тем ближе он к Богу. Когда вы будете молиться, надо что-то понимать, что если я буду близко к Богу, значит, что у вас будет что? Влияние Его в твоей жизни. А когда у тебя будет влияние перед Богом, у тебя будет влияние на людей. Аллилуйя. Можно ходить в церковь, можно ходить в служение, но если не поймешь, что ты рожден и имеет влияние через Слово Божье, общение с Святым Духом, молитва и постом, ничего не будет как-то меняться. Если что-то будет меняться, маленькое, только для себя, но влиять на другие, это как машины без колес. Бензин есть, двигатель есть, но никуда ехать не может. Никуда ехать не может. Бог хочет, чтобы мы влияли. Иисус влиял, и ты тоже будешь влиять во имя Иисуса Христа. Аллилуйя. Молитва и поста помогают нам двигаться вперед. Когда мы читаем Евангелие от Матфея 7, 28, 29, мы понимаем, что Иисус был
mužem vlasti. I ljudi об этом говорили. Многие об этом свидетельствовали, что он и есть такой. Когда он учил, люди ощущали и говорили, с какой властью он это делает. Это возможно ли ученикам тоже? Возможно. Деяния апостолов 4 глава спросили Петру и Иоанну, с какой властью вы исцелили этого человека? Или говорить, и чья имени вы это говорите? С какой властью и чья имени? Власть и имя Иисуса Христа. Власть имени Иисуса Христа. И надо что? Верить. И как это произошло? Они молились за этого человека. Простыми языком, простыми словами. Встань и возьми пастырь свой. Что мы имеем, мы даем. Встань и возьми пастырь свой. Это очень важно. После рождения от Духа начинать жить жизнью влияющей. Дьявол не должен больше угнетать тебя, давить тебя. К сожалению, многие христиане живут, как будто они родились от Духа. Не имеют никакие духовные влияния. Они даже боятся тараканов ноча по кухне своей. Они боятся собственной тени. Они живут в страхе. Они постоянно, я боюсь, я не знаю. Неуверенность полно. Но вера – это иметь уверенность в невидимом. Что Бог с тобой. Верою познаем. Вера дает познание. Познаем, что все это создано Словом Божьим. Поэтому ты знаешь, вера твоя с молитвой много чего может достиг. Смотрите, рождение от Духа апостола Павла. Деяние, 9 глава. Когда мы читаем, мы видим, что Павел был занят своей миссией, угрозой, убийством ученики Иисуса Христа. Саве же еще дыша угрозами и убийством на учеников Господа, пришел к первосвященнику и выпросил у него письма в Дамаск к синагогам, чтобы кого найдет последующее всему учение, мужчины и женщины, связав, приводив в Иерусалим. Когда же он шел, приблизился к Дамаску, внезапно осиял его свет с неба. Он упал на землю, услышал голос, говорящий ему: «Савел, Савел, что ты гонишь меня?» Он сказал: «Кто ты, Господи?» «Кто же?» Господь же сказал: «Я Иисус, которого ты гонишь. Трудно тебе идти против вражда». Он в трепете и ужасе сказал: «Господи, что повелишь мне делать?» И Господь сказал ему: «Встань, иди в город, сказано будет тебе, что тебе надобно делать». Люди, шедшие с ним, стояли в оцеплении, слыша голос, а никого не видели. Савел встал в землю и с открытыми глазами никого не видел. У него открытые глаза, но никого не видел. Он ослеп. И повели его за руку и привели к Дамаску. И 3 дня, смотрите, 3 дня он не видел, не ел и не пил. Как вы думаете, о чем буду думать после встречи со Христом? Он буду унывать? Он буду жалеть себя? Нет. Это был день встречи со Христом. И он посвятил не есть, не пить. И 3 дня ни с кем не общался. И вот, что Бог сделал. В Дамаске был один человек именем Анани, и Господь в видении сказал ему: «Анани». Он сказал: «Я, Господи». Господь сказал ему: «Встань, иди по улицу, как называемый прямую, и спроси у единому доме Тасьянина по имени Савел. Он что? Теперь молится». Что происходит? Павел что делает? Теперь молится. Павел раньше не молился.
on toka шок первосвященниками, дай мне письмо, дай мне того, я пойду делать то. Но он не молился. Встреча со Христом произошло так, что он возродился от Духа, с Иисусом разговаривал. Теперь он молится, и Бог открыл Анании видение, иди, этот человек теперь молится. Молится. Анания начал с Иисусом спорить, что, слушай, Господь, я услышал много об этом человеке. Он говорит, нет, иди. Он молится, потому что он избран сосуд мой. Я буду использовать его мощно. Павел начал свою христианскую жизнь с молитвой. Говорит с Господом. И первые его слова, кто ты, Господи? Что ты скажешь мне, что делать? И Господь скажет, иди, тебе скажу, что делать. И за то, что он хочет знать, что делать, он посвятил себе молитвою и постом. Не ел, не пил и ждал, когда ему скажут. Молитва и пост, что делать? Приводит ответ к тебе. Дает тебе знать то, что тебе неизвестно. Дает тебе проникать в том, что невозможно проникать. Дает тебе видеть невидимое. Делать невозможное. Во имя Иисуса Христа. Ты начинаешь иметь влияние. Когда мы читаем Деяния апостолов, 6 глава, с 1 стиха мы понимаем, что апостоли, с 1 по 3, апостоли оставили служение апостольства и начали заниматься административным вопросом, раздачей пищи и гуманитарным. Но они поняли, что из-за этого нет движения Божьего, потому что ноги не движутся, руки уже не творят. Они перестали молиться, они перестали служить. И они осознали, что что-то происходит. Не так. Надо избавиться от себя от этой административной работы. Мы не призваны для административной работы. Есть те, которые призваны для административной работы. Они молятся, постятся и верят, и Бог помогает им быть эффективными. Это их поле, это их призвание. Но мы апостоли, мы утверждаем, мы учим, мы даем доктрины, учение Христова. И мы не можем заменить этого. Нам нужно вернуться. А чтобы вернуться, нам нужно вернуться то, что сделает нас тем, кем мы должны быть. Апостолами, эффективными, продуктивными. Нам нужно вернуться к молитву и учению Слова Божьего, служению. Поэтому они сказали, ребята, найдите 7 человек, чтобы занимались. Это огромная работа. Нужно 7 человек заниматься административным вопросом. Потому что у нас много людей в нашей церкви. А мы вернемся к нашей оригинальной призванию. Молитвой и служением. И Библия говорит, что 7 стих. Они сказали, мы постоянно прибудем в чем? Молитве и служении слова, или проповеди слова. И написано, 7 стих, благодаря этому Слово Божие росло, и число учеников весьма умножилось в Иерусалиме, и из священников очень многие покорились вере. Вера меняет много чего. И молитва дает влияние. Аминь. Дает влияние. Мы родились от Духа, чтобы начинать жить новую, влиятельную жизнь со властью. Мы приняли власть, когда мы приняли Иисуса Христа, стать детьми Божьими. Там не заканчивает нашу власть, только начинается проявляться люди, имеющие власть. Аллилуйя, аллилуйя. Я буду заканчивать с этим мыслями дальше. Иисус сказал ученикам, что когда Дух Святой придет, Иоанна 16 глава, вы там со мной? Иоанна 16 глава, аллилуйя, 7 стиха. Смотрите, что происходит. Но истину говорю вам, лучше для вас, чтобы я пошел.
Ибо если я не пойду, тешите не придет к вам. А если пойду, то пошлю его к вам. Он, придя, обратите внимание, обличит меня о грехе, о правде, о суде, о грехе, что не веруют в меня, о правде или о праведности, что я иду к Отцу моему и уже не увидите меня, о суде, что князь мира сего, что осужден. Скажите, князь мира сего, что осужден. Когда он еще много имею сказать вам, но вы теперь не можете вместить. Когда же придет Дух, Он истины, Дух истины, Он наставит вас на всякую истину. Ибо не от себя говорит будет, но будет говорить, что услышит, и будущее возвестит вам. Он прославит меня, потому что от моего возьмет и возвестит вам. И все, что имеет Отец, есть мое. Потому я сказал, что Он возьмет, от моего возьмет и возвестит вам. То есть и даст вам. Смотрите, что происходит. Иисус говорит о влиянии, о славе Божьей, что Дух Святой будет делать в твоей жизни, когда Он придет. Первый, через тебя обличить мир о грехе. Это сила. Это значит, когда ты учишь Слово Божье, то, что ученики делали, они вернулись к молитве, служению Слова, и когда мы будем пребывать, это станет сил, часть нашей жизни, образ жизни, молитвенная. Они говорят, и мы будем это делать, и Слово Божье росло. Каким образом? Здесь объясняется. Евангелие от Иоанна, 16 глава, словами Иисуса, что Дух Святой, когда придет в вас, обличит мир о грехе. То есть Он откроет грех, и люди будут покаяться. Будут каяться. Это влияние. Через кого-то будут обличать, через учение. Но это учение должно сопровождаться молитвой. Не только молиться и не учить. Не только учить и не молиться. Они должны идти вместе. Эти комбинации должны идти вместе. Молитва и учение, служение слова. Если люди, которые только слова говорят без молитвы, это пустые слова, буква, никакой эффект. Эффект мизенький. Или люди, которые только молятся, но слова Божьи не говорят. Тоже эффект мало, потому что это как руки без ноги, ты никуда не идешь. О, Боже. Он сказал им, обличить о грехе, о праведности, о суде. Праведность о грехе к покаянию. Праведность – это освобождение в веру Богу. Вера в Бога меняется нам, что праведность. Я уйду, вы меня не увидите. Почему? Потому что вера ваша создает новую атмосферу Божью. И Дух Святой с вами. И поэтому праведность будет с вами. Моя праведность будет с вами. Так же, что я с вами. Так, как я с вами. Но в плоти вы меня не увидите. Но праведность, Дух Святой поможет вам иметь праведность. Это через веру. И когда будете веровать в сердце, праведность будет. Будете верить в сердце, праведность будет. И когда призывает мое имя, что-то произойдет. Влияние. Со властью. А потом о суде, что князь этого мира осужден. Не ты осужден, князь этого мира. Дух Святой принесет понимание, что не ты осужден, а бесы, сатана осужден. И тот, кто осужден, осужден. А тот, кто не осужден, значит оправдан. Аллилуйя. И дальше он дал понять, что Дух Святой будет что взять от Отца именем Иисуса и будет давать вам. Это есть влияние. Он возьмет и даст вам. Он возьмет и даст вам. Это значит, нужно что? Общение с Святым Духом. Если я родился от Духа, у меня открытый доступ к Святому Духу для общения, для отношений. Поэтому молитва – это отношение и общение с Богом, Отцом, Сыном и
Святым Духом. И это дает мне определенное влияние. Некоторые называются арула, что-то энергетическое, что-то необъяснимое, невидимое. Другие помазание, энергия, сила Божья, которые проявляются в твоей жизни. Ты с кем-то разговаривал, говорит, ты на меня так сильно повлиял. Твои слова, а ты думаешь, что я сказал особенного, а твои слова повлиял. Твои слова дал ответ. Ты что-то начинаешь говорить, а человек получает ответ. Долгожданный ответ получает. Через простые слова, потому что получает откровение. Дух Святой что открывает. И человек начинает верить, каяться. Это то, что ученики сделали, Деяния после 6 глава. Только что они вернули к служению слова и молитвы. Прибивать, все, начало меняться. Священники, которые были против них, многие покорялись. Я молюсь, чтобы это произошло в твоей жизни. Во имя Иисуса Христа. Дорогие мои, я заканчиваю с этими желаниями. Я мечтаю о церкви, где люди умеют молиться, поститься и благовествовать Евангелие Иисуса Христа, общаться с Святым Духом, влияя со властью на людей во спасение их. Я мечтаю о такой церкви. И Божьей помощью, если Христос не грядет, день Пятидесятницы, мы начнем такую церковь. И я мечтаю, что такую церковь, где все люди, рожденные от Духа, будут пребывать в молитве. Научиться молиться, научиться поститься, научиться проповедовать, провозглашать Христа и имя Его, и сила Божья будут являться через них. Они будут или они будут людьми власти, они будут влиять. Я мечтаю о такой церкви в Киеве. Я мечтаю церкви, которые люди приходят и начинают молиться в духе, начинают славить Бога в духе, в истине, начинают слушать Слово, и Бог является, и люди исцеляются, освобождаются, и Дух Святой обличает о грехе, о правде и о суде. Я мечтаю о такой церкви в Украине, в Киеве и других городах, что Дух Святой начинает свою работу, потому что кто-то пребывает в молитве и слове, кто-то с помазанием, как Филипп, как Стефан, тоже пребывает духом и общением и молитве. Я мечтаю о такая команда, люди преданные, люди просто, которые умерли за плоть и живут для духа. Аллилуйя. Я мечтаю о такой церкви. И я знаю, что это будет. Это требует работать, действовать. Аллилуйя. Поэтому побуждаю вас, молитесь обо мне, молитесь об этой церкви. Я знаю, что Господь поднимет новую армию. Армия Святия Божья, армия Божья, аллилуйя, которые не знают поражения. Аллилуйя. Иисус никогда не потерпел поражения. Даже умирая, Он знает, что Он победил смерть и воскрес на третий день. Дорогие мои, я мечтаю о такой церкви, где каждый член благовествует Христа, провозглашает Христа, потому что это есть сила Божья. Благовествовать Христа, согласно Римлянам 1:16, это есть сила Божья к спасению. Каждый раз, когда кто-то спасается, это демонстрация силы Божьей. Каждый раз, когда кто-то исцеляется, это проявление силы Божьей. Я мечтаю о такой. Сегодняшний день из-за множества проблем мало видим силу Божью. То есть, что люди идут к покаянию, что обличение о грехе и о правде, о праведности. Многие перестают верить. Сомнения, мир захватывает многие. И церквя, многие чего, которые просто обращение к себе, эгоистический образ жизни стало для многих, что люди не могут влиять на общество. Слушайте, Бог не изменился. Вы не слышите? Бог не изменился. Технологии не влияют на Бога. На нас влияет. Не влияет на Бога. А молитва влияет на все. Потому что молитва подключает тебя с Богом, Отцом, Сыном и Святым Духом. И кто может быть против?
Molitva minya sio. Ludi azabochin sto buru yes sto buru adiel sto gidia buru shiti tadate dinga. Ludi zabochin atakie vieshi. A plaskimi vishami. Ipete mu tsekov pagrujiasa minogie eta. Ipata mu mala pakayanye, mala krishenie, mala vazrajdenie. Idiavu biot minogi boku, leva, prava. S болезнями, проблемами. Я мечтаю о Дом Божий. О Дом Божий. О месте, где, когда ты побиваешь в физическом мире, я мечтаю о таком. Слово о кресте, учение о кресте есть сила Божья. Многие верующие даже не знают слова о кресте, не могут говорить о кресте. Но мы рождены знать, где Христос умер и почему Он умер. За кого Он умер. И об этом говорить себе и другими. И увидим, как Дух Святой будет обличать многие о грехе к покаянию, о правде. И это дьявол, который осужден окончательно, уйдет от жизни этих людей. Сила Божья будет являться, когда мы молимся, постимся, общаемся с этим Духом и проповедуем, и благовествуем Христа, и о кресте Его, и о крови Его, и учим людей о Иисусе Христе. Я должен заканчивать. Я мечтаю о такой церкви. Моли за меня. Моли за нас. Мы на сегодняшний день в подготовке. Мы готовимся. Мы доверяем Богу за командой. Музыканты. И молимся за людей, которые будут работать усердно, будут служить. Я все отдал, чтобы служить Господу. Аллилуйя. Я отдал все. Иисус отдал все за меня, и я отдаю Ему все. Аллилуйя. Я готов, я все считаю свои дипломы, свои образования, профессии. Для меня уже не имеет столько значения, как Христос. Как Он мне достиг, это не слова, хочу достигать Его в каждом человеке, и чтобы передать это благословение вам. Да благословит вас Господь Бог. Запомните, вы родились от Духа влиять со властью. И у нас с вами есть все необходимое, чтобы влиять со властью. Аминь. Давайте помолимся. Дорогой Господь, я благодарю Тебя за Твои детей. Ты родил нас по Духу Твоему. Ты дал наши глаза открываться, как глаза Павла открылся и услышал Тебя. И он погружался в поиска, чем он должен заниматься. Он говорит, что мне делать? А ты сказал ему, Иисус, иди в городе, тебе скажут, что делать. И он услышал. И 3 года он побывал в Дамаске и окружении этого. И двигался сильно, не искал контакт с кем-то, не искал показаться кому-то, но о нем слышали. Как о тебе слышали. О нем слышали. Его влияние распространилось быстро. Потому что он пребывал в слове и молитве. И поста с тобой. Я молю за каждого, мои дорогие, и о себе. Господь, когда мы будем в этом поиске, пребывания в молитве, поста, изучения Слова Божьего, Господь, подтверди каждое слово Твое в нашей жизни и уста наши. Во имя Иисуса. Я молюсь, чтобы ни одного из Твоих детей с этого дня не был невлияющим, но чтобы они были людьми власти. Людьми власти. Чья молитва и поста, чья проповеди и учения будут влиять на жизнь многих людей. Во имя Иисуса Христа. А церковью, которую ты хочешь, чтобы мы начали, мы молимся
oversponenie все необходимое для подготовки и для начинания этой церкви. Во имя Иисуса. Все ресурсов, люди, оборудование, все связи административные, все необходимое и место проведения мы посвящаем Тебя. И мы знаем, что родится что-то новое в этом городе. Слава Тебе, Господь, во имя Иисуса Христа. Аминь, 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 аминь. Пусть Господь благословит вас. Увидимся завтра, и мы продолжим эту тему «Завтрак со Христом». С миром Божьим.